Овощи и фрукты бачу на столе, скільки їх багато, великі і малі. Це подяка Богу за дари землі, хоч вони різні, великі і малі. І себе приношу Господу як дар, Він є мій Спаситель і Ісус Цар. За хліб щоденний на столі, за мир і за достаток, за Божу ласку у житті віддам йому подяку. Прекрасні маємо ми плоди і урожай на полі. Цвітуться дочки і лани лише по його волі. Я Бога щиро попрошу у кротості смирення, щоб і надалі нам послав своє благословення. Цей день подяки, мій Ісус, і щиро дякую за все, за мого тата і мамусю, за все, що було добре і зле. Яблоки, груши, за сладкий арбуз, за все, что спасла, спасибо, Иисус. За желтые тыквы, полезный чеснок, за спелый картофель, спасибо, мой Бог. За то, что есть лук, что морковь есть, огурец, за то, что дал нас Творец. За ягоды разные, сладкий вкус. За ягоды разные, сладкий вкус. Ибо Иисус.
Вже то, що на пояс з'явкалося, загиб Арман, і спасіба мій Бог. За дождик і сонце, за вітер і жной, за то, що всегда Создатель со мной, пусть будут всегда благодарные сердца и славит великого Бога Творца. Праздник благодарности, шлем мы вам приветствие. Вам желают радости все сердечки детские, чтоб душой всей Господа с нами вы прославили и стремление чистое к небесам направили. Там вдали за облаками правит Бог чудес мирами. Солнце он велит светить, серым тучкам дождик лить, всем цветкам саду цвести, а деревом всем расти, сладким ягодам краснеть, голосистым птицам петь. Как не славить мне Творца за таких чудеса? Прими, Христос, вова за лето, что ты послал так много света. За солнышко, его тепло, что жить мне радостно тепло. Не раз я детстве повторю, за все, Христос, благодарю. А я за хлебушек насущный, за белый, черный, как он вкусен. Пирог со свежим молоком ценю я очень высоко. И перед Богом говорю, за пищу я благодарю. Спасибо, Господи, Тебе за хлеб и масло на столе, за то, что дожди Ты посылал и урожай большой надал. Спасибо, что имеем все, не голодая мы никто. Спасибо, что своей рукой Ты посылаешь нам покой. Спасибо, Господи, Тебе, что не бросаешь нас в беде, что очень скоро ты придешь и нас домой к себе возьмешь. Я сегодня рано встал, чтоб собрание милом вместе с взрослыми сказать Господу спасибо за чудесные плоды, урожай обильный. Мы тебя благодарим, наш Господь всесильный. И хотел бы попросить я благословения, чтобы мог я приносить плод тебе служения. За все спасибо говорите, за все Творца благодарите. Сам Бог нам повелел так жить, его дарами дорожить. За солнце, звезды, облака хвалите Господа всегда. За все спасибо говорите, за все благодарите. А в заключение программы мы не забудем папу, маму, встающих рано поутру, и помня их терпение, труд, мы каждый день в своих молениях внесем Христу благодарение. Oh,
такой.